Ну давайте уже тушите. Вообще прям жесть какая-то. Во. Вот это шоу. Стрёмная херня вообще. Там бачок потик, походу. Надо сваливать. Бачок потик. Я спрятался. Вон дядька профессионал прям подошел близко к нему. Ну все, походу они затушили. Вон там внутри еще горит немножко что-то. Вот это работа, блин. Что сказать, пожарные красавцы. Все правильно сделали.
значит карь. Еще сверкает, что ли, опять? Все.